Вот такая дача СНТ Ямуга. По границе с лесом, через ровчик. Вот. Домик, участочек, калиточка. Что хорошо, прямой выход в лес. Наверное, много грибов. Соседний участок пустой. Если поискать, то можно найти и хозяина. Это вот банька снаружи. Не крашеная. Дом крашеный. Но давно. О, внутри цветочки, место под машинку, дом. Ну, давайте так обойдем, посмотрим. Это уже соседи. Ну так тут скромно, по-дачному, 6-соточный участочек. Колодец. Ага. Ой, тут даже еще и машины есть. Нет, так покрасили хорошо. Вывод воды. Второй этаж, антенны, которые теперь стали не нужны с введением цифрового. Тоже соседи. Пострижено, ухожено. Террасочка. Вполне удобно. Живое все. Ну, это летний террас. Тут не утеплено. Железная дверь уже с утеплением. Вот тут все в одном флаконе. Помыться, помыть посуду, нагреватель, котел и кусок печки для обогрева. Газовый баллон. Это вот жилая комната, она же столовая, с печкой. Видимо, топили сырыми дровами. Нет, так
Это кладовочка. Ничего не видно. Сейчас сделаем. Вот. Кладовочка маленькая. Вот так. Стеной шкафчик. Стеклопакет. Уже новый. Не, ну то, что печка есть, это хорошо. Это значит, зимой здесь будет очень тепло. Тем более она по центру дома стоит и будет греть практически все. Второй этаж, вход. Ну, как всегда, дачная лестница. Это чердачок, вход. Для хранения всякой ненужной скарба. Вот второй этаж уже тут нормально. Широкое окно. Кровать. Камин на втором этаже с дымоходом в первый. Такой импровизированный олень, убитый в детском мире. И вот маленькая вторая комната. Но, судя по всему, она уже будет достаточно прохладная. Обратно спускаемся. Вот, ну и смотрим. Это строение типа баня. Она не крашеная. Терраска явно требует капитального ремонта. Дрова. Ну, вполне остатки досок. Дом бани совершенно на другом фундаменте. Здесь дом брусовой. Угу. Это печка для бани. Это туалет.